Я бы хотел сказать такую вещь. Мы сейчас обсуждаем проблему... Александр проблемы... Ольшанский. Александр, Александр, извините, Александр Ольшанский, компания ⁇ Имена ЮА, Мирохост, коллега Хвиткевича, крупнейший, наверное, регистратор доменных имен, полмиллиона клиентов и так далее. Мы сейчас обсуждаем проблему обысков. Смотрите, то, что происходило у вас, это не обыск. Я позволю себе прочесть одну строчку. Змытою заволодение чужим майном с погрозою застосування насильства, поєднаний з проникненням у житло або інше приміщення чи сховище. это 187-я статья криминального кодекса. Это разбой. Значит, обыск это совсем другое. Когда к вам приходят с обыском, вам обязаны указать, что ищут. Вам обязаны предложить выдать то, что ищут. У вас не могут искать что-то другое, кроме того, что написано в этом постановлении. И в этом постановлении не может быть написано, что они ищут информацию, что стосуется криминального злочину. Судьи, которые подписывают такие определения, плохо выполняют свою работу. Это не обыск. Понимаете? Проблема не в обысках, проблема в том, что в нашей стране каким-то образом разбойное нападение, совершенное группой лиц при исполнении служебных обязанностей, стало прикрываться документом под названием «Ухвала суда на обыск». Вот в чем проблема. А не проблема в том, можно вас обыскивать или нельзя, законный это обыск или нет. Может быть, он был законный, может быть, есть законные основания. Но это не обыск.